Украина и Молдавия когда-то могли быть одним государством, но не получилось, к сожалению. Старший сын Богдана Хмельницкого, он женился на дочери молдавского господаря. Ну, короче, господаря, хозяина земли молдавской. И в 1652 году, то есть Богдан Хмельницкий искал себе союзников, и по сути, что да, ну вот, войска Запорожская, они как бы выступали типа сепаратистами, да, то есть они откололись от Речи Посполитой, вели войну долгую, затяжную, и это был династический брак. То есть, по сути, просто старший сын Тимофей Тымиш, он погиб, к сожалению, да, но если бы все вышло, как планировал Богдан Мельницкий Богдан Зинович, то получается... И его старший сын унаследовал бы сразу две но ну, не короны короче две и войско запорожское и земля вот молдавская розанда была она была единственная по-моему дочь господаря молдавского но к сожалению не срослось там это как раз тестью надо было помогать и Тимофей отправился в Молдавию но к сожалению погиб свадьбы, он погиб. А так, в принципе, если... Ну, не повезло, да. А если бы не погиб, то мы могли создать новую династию Хмельницких и владели бы и, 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 той частью Украины, которая освободили от Речи Посполитой, которая откололась. И, и часть молдавских земель. Ну, был, был шанс исторически еще тогда основать независимую державу. Ну, не получилось. Ну, остальное ну, еще у Квеницкого было еще три дочери. Младшая, не знаю, за кого вышла замуж. А старшая, по-моему, за Павла Тетерю, будущего гетьмана правобережного. А средняя дочка, по-моему, Елена, она вышла замуж за Выковского, тоже будущего гетьмана. Тоже там у него непростая судьба была. Но ну, не смог. Короче, ну... Из знатных семей, ну как более знатных, то есть из княжеских, никто Богдана Хмельницкого дочерей не брал, потому что ну, по тем понятиям средневекового времени Богдан Хмельницкий был никем, выскочкой. То есть тогда же было важно, какой-то королевский чтобы был, а Богдан Хмельницкий, ну кто он, кто? сотник был, по сути, там, по-моему, даже не полковником был. Просто что он очень талантливый человек был, у него возглавил такое мощное движение. Но это сегодня, как бы, по сегодняшним понятиям он молодец. А по тогдашним понятиям он выскочка, с ним ну, польские короли и сейми разговаривать не хотели, потому что он ну, по-польски быдло был просто. То есть ну, низкого происхождения для них. Но Украина и Молдавия когда-то могли быть одним государством. Кстати, автобусные билеты из Украины в Молдавию тоже есть на сайте Рубикон.